Привет! Самое эффективное лекарство от кашля. Для этого нам надо одно яйцо. Мы берем. Я сразу полностью разбиваю, потом перетешу. Так, одно яйцо. Да. Чуть-чуть вот так взбиваем. Буду. Сюда мы добавляем Это буду края. чуть-чуть куркумы. Куркуми. Вот так, кончик чайной ложки куркумы добавляем. И еще хорошо взбиваем. Сюда добавляем еще вот буквально кончик чайной ложки соды. Так, хорошо взбиваем. Сюда добавляем немного теплого молока. Хорошо взбиваем. Даже можно давайте вот так. Да. Ты мне маму. Я капучинатором разочек пройдусь быстро. Так, все это мы перетеживаем. Вот так. Так вот, сюда мы добавляем оставшееся теплое молоко. Вот так вот. И сюда же мы добавляем по вкусу мед. Вот. Все. Все это еще раз хорошо размешаем вот так вот. И все готово. Самый лучший антибиотик, самое лучшее лекарство от кашля. Если ребенка сильный кашель, 2 раза он или она попьют, и оно пройдет. Пробуйте все, не пожалеете.